Привет, друзья! В этом видео мы с вами познакомимся с одним из учебных приборов Советского Союза, который можно было встретить на занятиях в институте, а может быть даже в школе. Это демонстрационный индикатор ионизирующих излучений, выпущенный в 1960 году. Рассмотрим внешний вид и конструкцию, запустим его в работу и узнаем, как устроена его электронная схема. За этим прибором я охотился очень давно. Он крайне редко появлялся в продаже. Но, наконец, мне улыбнулась удача, и я приобрел вот такой замечательный индикатор. Конечно же, он приехал ко мне в нерабочем состоянии. Отсутствовал телефонный капсюль, кабель питания. Одна из радиодеталей была припаяна неправильно, не хватало задней стенки корпуса. Зато были обнаружены наглухо окисленные клеммы. Все эти проблемы я быстро устранил, и схема заработала. Но давайте посмотрим, как тут все устроено. Индикатор представляет собой деревянный ящичек шириной 30 см, высотой 22 и толщиной 10 см. А передняя часть закрыта прозрачным стеклом. Угол стекла срезан, а вместо него здесь установлена фанерная вставка с несколькими круглыми отверстиями, что необходимо для свободного прохождения звука от телефона. На одной из боковых стенок корпуса имеется вертикальный вырез, который нужен для того, чтобы можно было пропускать бета-лучи к счетчику Гейгера. На задней стенке есть небольшое окно, где находится клемма для подключения внешнего звукового усилителя. Но это не обязательный аксессуар, индикатор отлично работает и без него. Также здесь выведен кабель для сетевого питания прибора. Оригинальный кабель был утерян, поэтому я подключил современный. Прибор питается от обычного сетевого напряжения в довольно широком диапазоне. Однако есть возможность подключить к нему и источник постоянного тока с напряжением порядка 400 вольт, например, сборку из высоковольтных батарей. В качестве детектора ионизирующего излучения используется распространенный счетчик STS-5. Схема формирования звуковых импульсов основана на тиратроне МТХ-90, который также работает и как световой индикатор, вспыхивая при прохождении импульсов. Позже мы подробно рассмотрим, как устроена данная схема. А сейчас предлагаю включить индикатор и посмотреть, как он работает. Для этого нужно просто вставить провод питания в розетку, и прибор готов к работе. Сейчас при естественном фоне вы слышите нечастые щелчки. Звук очень четкий, достаточно громкий, и каждый щелчок сопровождается вспышкой тиратрона. Мы можем взять какой-либо источник излучения. У меня это контрольный источник от радиометра DP12. Это чистый бета-источник, поэтому его необходимо подносить к счетчику со стороны выреза в боковой стенке. И вы можете наблюдать, как сильно увеличивается частота импульсов при воздействии ионизирующего излучения. Кстати, вы наверняка знаете, что обычное стекло очень хорошо задерживает бета-излучение, и в этом можно легко убедиться. А теперь возьмем гамма-источник, для которого стекло не является преградой. И, как видите, гамма-лучи спокойно проходят через препятствие, вызывая срабатывание индикатора. Поскольку счетчик полностью открыт, то индикатор легко детектирует даже слабую бету, например, от уранового стекла. Вот с помощью таких приборов студенты и школьники в 60-х годах изучали работу детекторов ионизирующего излучения. Чтобы более подробно познакомиться с составными элементами, откроем корпус индикатора и достанем монтажную плату. Для разборки прибора нужно открутить два шурупа снизу корпуса. Плата выполнена из гетинакса, причем с лицевой стороны она окрашена в белый цвет. На задней стороне есть клеммы для подключения источников переменного и постоянного тока, а также клеммы для внешнего усилителя, который мы уже видели. В
В центральной нижней части имеется очень удобная табличка с электронной схемой индикатора. Она предназначена для изучения работы прибора. Правда, номиналы деталей не подписаны. Слева установлен счетчик Гейгера STS-5. Что интересно, это оригинальный счетчик, и он до сих пор исправен, хотя на текущий момент половина имеющихся STS-5 уже не работает. Внизу расположен высокооумный телефонный капсель с внутренним сопротивлением 2200 Ом. Тиратрон с холодным катодом МТХ-90 выполняет функцию электронного реле. Он срабатывает при прохождении импульса от счетчика. Это очень интересный элемент, который способен пропускать довольно высокие токи в десятки миллиампер. Кроме того, он выполняет индикаторную функцию. И стоит отметить, что МТХ-90 часто применяется в схемах именно с этой целью. Конденсатор КБГ-И часто встречался в электронных изделиях 60-70-х годов. Это очень качественные бумажные конденсаторы, полностью герметичные в керамическом корпусе. Поэтому до сих пор соответствует своим параметрам и ценятся у аудиофилов. Конденсаторы МБГП, металлобумажные герметизированные, тоже довольно качественные, и мне еще ни разу не попадался вышедший из строя МБГП. И самый маленький трубчатый конденсатор на 51 пикофарад установлен в анодной цепи счетчика. В правом верхнем углу мы видим хорошо знакомый нам селеновый выпрямитель АВС-1 720. Под ним расположен повышающий трансформатор. Мне не совсем понятно, каким образом реализован широкий диапазон входного напряжения от 100 до 250 вольт. Я предполагаю, что при отличии от 220 вольт нужно перепаивать входные или выходные провода к другим контактам. Но если кто знает, напишите. Ну а резисторы здесь обычные, МЛТ, разной мощности. Давайте теперь рассмотрим электрическую схему, чтобы понять, как она работает. Первая часть схемы – это модуль питания. Он состоит из повышающего трансформатора и селенового выпрямителя. Перед первичной обмоткой трансформатора стоит цепочка из резистора на 3 мегаома и конденсатора на 0,25 микрофарада, которая необходима для подавления сетевых помех. Трансформатор повышает напряжение переменного тока. И на выходе из 220 вольт получается 380 вольт. И этот переменный ток выпрямляется с помощью селенового выпрямителя АВС-720. Надо заметить, что в отличие от диодов, селеновым выпрямителям свойственно существенное падение напряжения в десятки вольт, поэтому трансформатор повышает исходное напряжение с некоторым запасом. Конденсатор на 0,1 микрофарада после выпрямителя сглаживает пульсации. В итоге образуется постоянное напряжение порядка 400-420 вольт, необходимое для работы счетчика. То есть вся правая часть схемы является высоковольтным блоком питания. Вы наверняка знаете, что таким счетчикам, как STS-5 или SBM-20, необходимо напряжение в районе 400 вольт, и его можно измерить с помощью вольтметра. Нагрузочный резистор на 9,1 мегаома служит токоограничителем для счетчика. При таком сопротивлении ток составляет около 45 микроампер. Это нормальный режим его работы. Когда в счетчик попадает ионизирующее излучение, внутри происходит кратковременный разряд, и на выходе возникает резкий скачок напряжения. Через конденсатор 51 пикофарад постоянное напряжение не проходит, а вот быстрый импульс передается дальше. И этот импульс попадает на сетку тиратрона МТХ-90, который работает здесь как электронное реле. Под действием импульса тиратрон открывается, и через его анодную цепь начинает протекать ток. Ток вызывает свечение неона внутри тиратрона. Кстати, обратите внимание, что вспышка возникает либо внизу слева, либо внизу справа. В анодной цепи находится конденсатор на 0,05 микрофарада, который заранее заряжен до высокого напряжения. В момент открытия тиратрона он быстро разряжается через телефонный капсюль с сопротивлением 2200 Ом. В результате этого разряда возникает короткий токовый импульс, вызывающий щелчок в телефоне.
Одновременно падение напряжения в цепи приводит к тому, что ток через стереотрон уменьшается ниже тока удержания, и он гаснет. Таким образом, длительность и громкость щелчка определяются в основном параметрами конденсатора КБГИ и сопротивлением телефона, а не величиной импульса со счетчика. Благодаря этому все щелчки получаются одинаковыми. Схема фактически нормализует импульсы. После разряда конденсатор на 0,05 микрофарада медленно заряжается обратно через резистор 510 кОм. Этот резистор задает правильный режим работы и обеспечивает восстановление схемы перед следующим импульсом. В итоге вся схема работает очень изящно. Слабый импульс от счетчика открывает тиратрон. Тот запускает разряд накопленного в конденсаторе заряда через телефон, и мы слышим щелчок. После этого все возвращается в исходное состояние и готово к следующему событию. И эта схема использовалась в большинстве дозиметрических приборов того времени. Практически в любом радиометре советских времен вы встретите тиратрон и другие детали для работы нормализатора импульсов. Несмотря на свой возраст, индикатор до сих пор полностью работоспособен и отлично выполняет свою задачу. Демонстрирует принципы регистрации ионизирующего излучения максимально понятно и наглядно. Такие устройства хорошо показывают, как раньше подходили к обучению. Все просто, доступно для понимания и при этом технически грамотно реализовано. Если у вас есть дополнения или вы знаете еще какие-либо особенности электронной схемы этого индикатора, обязательно напишите в комментариях, будет интересно обсудить. Ну а на этом все. Спасибо за просмотр.